А те, що Росія тривалий час проводить інформаційну війну проти України. Жителька Донецької області Лідія Цибульська зрозуміла, коли повернулася в Україну і побачила, що сказане в Росії не відповідає реальному становищу в Україні. Російська телевізійна пропаганда настільки потужно впливає на думки людей, що українка Лідія Цибульська боялася повертатися додому від родичів з Росії. Саме шахтьорська Данятка Донецької області. У з дочері поїхали в гості, в місяці к сестрі в Росію. Два месяца мы там пробыли, мы думали, все, в сентябре утихнет, ей 16 лет, ей в 11 класс идти. Надеялись, вернемся, но муж звонит и говорит, задавайте билеты, возвращаться нельзя. Но пока я там два месяца побыла, эти новости по телевизору, я вообще боялась ехать в Украину. Там просто освещают это так, что украинцы вообще к переселенцам относятся вообще плохо, жестоко, и но все-таки мы решились, я сказала, моя родина Украина. Я в России не осталась. Сестра и мама у меня там, они уговаривали, но я говорю, нет, это для меня это чужая страна. Вы мне родные люди, но страна. Я украинка, я просто всю жизнь прожила в Украине, я не хочу нигде больше оставаться. Я решила, ему же позвонил, Он родом отсюда, с Александрии, но до 16 лет тут прожил, а потом с мамой ну, родители разошлись, они уехали с мамой на, на Донбасс. И он решил вернуться попробовать на родину, на свою. В последнее время у него уже было на сталинье <связь> по родине. И он, мы созвонились, он сказал, что он выехал, все нормально, он уже здесь. И мы тоже взяли билеты и приехали сюда. Мы нормально через границу проехали. Эти все страхи, эти все запущивания, они, они просто не состоялись и не совершились. Вот. И, ну, строились мы, да, мы съемное жилье здесь тоже. Нам помогли там сразу и сестра, и все, у нас какие-то деньги были, чтобы мы сняли на какое-то время жилье. Потом нас оформили тоже дотацию эту. Получаем дотацию на троих человек. Муж пенсионер, 62 года ему. Вот. Конечно, живем сейчас на съемном жилье. александрийцы помогают. Очень помогла. Я сама верующий человек. И здесь нашла церковь христианскую, благая весть. Люди церкви тоже очень хорошо отнеслись, приняли, помогли и помогают. Я просто имею это общение с ними. Вот. Ну, дальше волнует вопрос жилья просто, как дальше. До апреля месяца дотации я так понимаю, что дальше не будут уже, конечно, платить. Сработать тяжело очень. И просто волнует дальнейший вопрос жилья. Там жилье в Шахтерске мы уже потеряли. Нам дают понять уже, что мы можем туда не возвращаться. На думку Лидии, только единение и припинание информационной войны поможет повернуть мир в Украину. Единство – это огромная сила. И это вражда, которая посеялась у нас в стране, в нашей стране, вот этот сепаратизм, это разделение, разделение, оно просто несет разруху. Единство — это самая большая сила, которая может спасти нашу страну. Люди просто должны объединиться. Мне бы хотелось, чтобы люди это поняли на Донбассе, что их не ненавидят, что ненавидят сепаратизм, ненавидят разделение, но не людей. А поки вимушені переселенці, котрі живуть в Олександрії, потребують нашої з вами підтримки. Якщо у вас є зайвий посуд, одяг, взуття, ковдри, постільна білизна, поділіться ними з іншими українцями. Серед переселенців є вагітні та жінки з дітьми. Їм потрібен дитячий одяг та продукти харчування. Ми пропонуємо нашим олександрійцям таку програму допомоги напрямую. Це значить, що якщо хочуть, хочуть люди помогать напрямую переселенцям. Вони обращаются к нам, ми даємо номера телефонов, і вони можуть сами помочь цим людям без каких-либо посредников. Офіс волонтерів, котрі працюють з переселенцями, знаходиться за адресою проспект Леніна 54, другий поверх над Дельта Банком. Номер телефону волонтера Наталі – 11 52.